Приветствую всякого доброго человека, зашедшего на мой канал. В этой серии буду продолжать восстановление поперечно-строгального станка Клоп 650. У него есть механизм продольных подач стола. Там есть такая вот важная деталь, которая была восстановлена в прошлой серии. Это вот такая вот качалка, которая раскачивается на винте. И вот с этой стороны, на том же винте, стоит храповое колесо, а вот здесь внутри этой качалки живет собачка, как я ее называю. Ну вот такая вот деталька подпружиненная, которая оттуда выходит, и у которой вот здесь вот должен быть зуб. Ну, он, конечно, должен быть, но на старой собачке он стерся совершенно стерся. И похоже, ее уже ремонтировали. Видимо, вот эта цилиндрическая часть толстая, она была подлиннее. И при ремонте вот этой вот собачки можно здесь стачивать вот эту площадку, стачивать скос и тем самым формировать новый зуб. Но здесь уже дальше стачивать некуда, потому что здесь уже и так этот цилиндрик стал очень коротким по сравнению с направляющим отверстием, которое вот здесь вот имеется под этот цилиндрик. Ну и по диаметру уже, конечно, ничего не подходит. После ремонта вот этой детали, после расточки и вывода из носа, получилось так, что старая собачка сюда никак уже не подходит. Она и при покупке станка уже сюда не подходила, очень сильно тут люфтила. Так что будем делать новую. Ну и храповое колесо. Смотрите, его уже меняли. Это не оригинальный храповик. Сейчас посмотрим, как здесь все сделано. Он сделан заодно с лимбом. На лимбе написано все уже по-русски. То есть это, видимо, результат капитального ремонта этого станка на заводе-эксплуатанте уже в СССР. Лимб, кстати, сделан классно. Как сделан лимб, мне нравится. Такой классный шрифт прямой. Вот как вы думаете, это какой-то гравировщик рукой написал с помощью ручной гравировальной машинки? Или это делалось на гравировальном станке? Смотрите, одно деление. Как классно написано. Я особенно завидую, потому что я могу только по-детски фломастером что-нибудь нарисовать. Так написать я не способен. Классно, браво. Ну вот. Так что мы знаем вот про это храповое колесо? Видите, что оно все довольно пожеванное. У него есть местами на вот этих вот зубчиках выломы такие. Вот. Оно не закаленное при этом, но сделано из какой-то такой стали, что оно вот было склонно к образованию выломов даже в сыром состоянии. Мне кажется, что оно уже, его можно подвосстановить, подровнять эти канавки, подровнять их, и оно бы еще поработало. То есть не то, чтобы оно прямо мертвое. Но мне что-то хочется сделать новенькое. Штифт выпал. Хочется сделать новенькое, подкаленное. Вот эта вот деталь, сама собачка, она закалена до 60 единиц по шкале Си-Роквелла. То есть это очень твердая железяка. Такую надо еще постараться сделать. Давайте поразмышляем, какую же нам пару здесь состряпать. Известно, например, что шестерни в хороших коробках передач закалены. И та, и другая, вот, которые контактируют, если бы это была шестерня. И им хорошо, от этого уменьшается их износ. Правда, в шестернях в основном у нас идет обкатывание зуба зубом. Но хотя и скольжение там тоже есть. А здесь в основном скольжение. Но мне почему-то, друзья, все равно кажется, что если обе детали будут закалены, то это будет лучше с точки зрения износостойкости всей этой конструкции. Поэтому я предлагаю сделать новую собачку такой же твердости, как оригинальная. Видимо, вот это вот оригинальная. То есть сделаем ее из чего-то, из стали, которая нам даст твердость в 60 единиц. А вот это вот храповое колесо я предлагаю сделать из более распространенной и, так сказать, беспроблемной стали. Сделаю из стали 40Х. Ну и закалим ее где-нибудь единиц до 40. Так что вот 60-единичная собачка будет работать по 40-единичному колесу. Как вы считаете, нормально будет? Ну, напишите в комментариях, а потом лет через 10 проверим, как оно вообще работало все эти годы. Итак, храповое колесо будем делать вот из такой колобашки 40Х. Весьма подходящий по диаметру. Совсем немного уйдет в стружку. Я планирую вот в этой вот колобашечке
оставить блин почти полного диаметра, на котором будут нарезаны зубчики, а вот здесь вот эту часть проточить до более мелкого диаметра для того, чтобы использовать как технологическую ножку, за которую зажимать эту заготовку для удобства обработки. Далее, для того, чтобы достичь твердости 60 единиц, как вот на этой собачке, сталь 40Х или какая-нибудь подобная не пойдет. Она просто не может закаливаться до такой твердости. Поэтому тут мы с вами применим шарикоподшипниковую сталь ШХ-15. И тут ножеделы могут скричать: ты что, какой ты цилиндрик будешь точить вот из такого вот отличной, из такой отличной заготовки, отдай ее нам, мы сделаем отличную пику для копья. Но, понимаете ли, вот мне, например, пика не нужна, и копья у меня нету, поэтому я все-таки вот буду делать запчасть для станка из этого пруточка. Итак, друзья, для нового храпового колеса я выточил вот такую заготовку. Какая-то она очень хитрая получилась из стружку. Все равно довольно много металла ушло, но ничего. Вот это вот технологический хвостик, который потом будет отрезан. И вот эту вот шайбочку можно будет потом использовать для какой-то еще детали. А само храповое колесо будет сделано вот из этого цилиндрика. Вот он. По диаметру он такой же, как максимальный диаметр старого храповика. Но будем считать, что он здесь мало изношен по внешней поверхности. Ширина чуть-чуть побольше, потому что из-за того, что отверстие под собачку стало шире в этой детали, то и сама собачка станет шире. Ну и резонно сделать и храповое колесо чуть-чуть пошире. Дальше я не буду повторять вот этот вот лимб и вот эту вот посадку. Я со старого храповика срежу изношенную часть, а вот отсюда, вот здесь вот, сделаю только сам зубчатый венец. Ну, вот такой он будет толщины, круговой. Соответственно, в центре у него будет выточка потом сделана. И этот новый венец будет насажен вот на этот старый лимб. Чпокс. Вот такой вот план. Дальше буду фрезеровать, так сказать, зубья на будущем храповом колесе. Буду это делать на фрезерном станке с помощью дисковой прорезной фрезы. Вот она. Ну вот заготовка уже закреплена в делительную головку. Теперь неплохо было бы поставить вот эту фрезу по высоте на том уровне, на котором располагается ось шпинделя делительной головки. Делительная головка мною уже изучена, переизучена, выставлена, перевыставлена. Известно, что ее ось вращения шпинделя параллельно столу и параллельно продольному перемещению стола. Так я выставил эту головку по скалке на столе. И высота центров у нее, у этой делительной головки, 80 мм. Поэтому для того, чтобы выставить фрезу, я просто ставлю на стол КМДшку 80-миллиметровую. Смотрю вот здесь вот сбоку. Здесь никакие микронные точности, на мой взгляд, не нужны. И просто выставляю на глаз высоту вот этой вот фрезы с помощью орудования шпинделем, опуская его вверх-вниз. Так, чтобы у меня визуально центр высоты фрезы совпадал с верхней полочкой КМДшки. Вот такой вот у меня простяцкий метод. Есть, конечно, много других методов, чтобы это сделать. Но в данном случае это просто быстрее всего и даст нормальный результат. Мне нужно будет нарезать 50 зубьев, ну и 50 впадин. И для того, чтобы узнать, как мне настроить делительную головку, я воспользуюсь своей программкой ChipTip. Чего я вам желаю. Заходим во фрезерное дело, деление. Здесь у меня уже загружены настройки для моей делительной головки. Их можно создавать здесь самостоятельно. Не обязательно надеяться, что они уже есть в этой программе. Это все очень просто. И теперь мне нужно поделить на 50 частей. Давайте узнаем, что думает программа на этот счет. Ну вот, она думает, что можно использовать ряд делительных отверстий на делительном диске, на котором располагается 15 отверстий, делать 0 полных оборотов и пропускать по 12 отверстий за каждое движение рукоятки. Сейчас посмотрим на делительную головку и увидим, как это реализуется на практике, все эти цифры.
Ну а практика, друзья, тоже очень проста, потому что если бы она была непроста, то никто бы с этой штукой не справился. И никто бы ее не купил, и никто бы ее тогда не производил. А раз ее производят и покупают, значит справиться с ней может достаточно простой со всех точек зрения человек. Ну вот, например, такой, как я. Или, например, такой, как вы. Первым делом я настроил индексирующую рукоятку, которая вот там вот имеет штифтик. Вот я его вынимаю и вот я его задвигаю. Так, чтобы этот штифтик располагался на ряду отверстий, в котором 15 отверстий. Ну, к счастью, это здесь самый крайний ряд отверстий, поэтому его легко здесь идентифицировать и легко считать отверстия. Дальше я раздвинул секторные ножи так, чтобы у меня между раздвинутыми ножами, то есть вот от этого лезвия ножа, вот так вот по окружности вот до этого лезвия ножа, получалось бы 13 отверстий, 12 из которых свободны, это вот как раз те 12 отверстий, которые рекомендует пропускать программа, и 13 занято самим штифтиком. Его программа не учитывает, но мы помним, что оно тоже есть. То есть, когда программа говорит, что нужно пропустить 12 отверстий, она имеет в виду, что здесь должно быть между секторными ножами 12 совершенно пустых, ничем не занятых отверстий. Вот я их просто посчитал, раздвинул ножи, и теперь деление будет происходить следующим образом. Поворачиваю рукоятку, подхожу к следующему отверстию, опускаю штифтик. Ножи тут можно сдвинуть, здесь такие, знаете, самостийные ножи, и они не очень-то хорошо позволяют работать с крайним рядом. Вот в эти бабышки начинает упираться сама вот эта индексирующая рукоятка. Так что ножи уже можно отводить, потому что у меня вот этот вот штифтик, пин, он стоит уже непосредственно перед тем отверстием, в которое я должен попасть. Щелк, и он туда зашел. Вот у меня совершился один акт деления. Снова проворачиваем ножи, так сказать, в исходную позицию. Ну, потом, после того, как профрезеровали, поворачиваем опять вот сюда, целимся в следующее отверстие. Опять снова отводим ножи. Раз, зашло. Фрезеруем следующее отверстие. Ну, в общем, это все знают. Все у нас на канале образованные. Так что давайте ближе к делу. Фрезеровать буду встречно в сторону патрона на левых оборотах. Вот так. Торжественный завершающий проход. Прорез. Как оно выглядит после последнего прохода. Видно, что последние нарезанные зубчики все одинаковой ширины, то есть первые и последние одинаковой ширины. Это значит, что и делилка отработала правильно, и оператор нигде не ошибся, не сместился на одно отверстие куда-нибудь вправо-влево. Ну и программка ChipTip тоже все подсказала, в общем, правильно. Давайте теперь, друзья, я произнесу монолог о форме зубчиков, которую я бы хотел видеть на храповом колесе. А вы в комментариях скажите, согласны вы со мной или, может быть, как-то по-другому хотели бы сделать свои храповики. Смотрите, это храповое колесо, оно работает в две стороны. Собачка может цеплять его вот в эту сторону и проворачивать вот сюда. А может при повороте собачки вот так вот цеплять его и поворачивать в другую сторону. Отсюда следует, что форма зубчиков, то есть форма впадины самих возвышенностей, должна быть симметрична, что в одну сторону, что в другую. Далее мы видим вот на этом старом храповом колесе, что верхушечки, вершинки скруглены. Да, они скруглены. Здесь нету острых граней при вершине зуба. А на новом видно, что такие острые грани есть. Ну, просто они получились из-за соответствующего способа производства выфрезеровывания этих зубчиков. Я думаю, что по большей степени скругленность вот этих граней – это износ. Поскольку деталь была не закаленная и по ней скользил во время обратного хода вот этот вот штифт, эта собачка, вот таким вот образом, как это вообще работает. При прямом ходе собачка сцепляется с зубом и проворачивает
это храповое колесо. Причем, видите, как я собачку поворачиваю? Вот именно так она и поворачивается, потому что она смонтирована на детали, которая сидит на том же валу, что и храповое колесо. То есть эту собачку не перекашивает во время проворота. Не получается так, что собачка здесь вот так вот встает, потом вот как-то вот так вот идет и здесь соскальзывает. Нет, она все время, ее жало направлено прямо к оси вращения этого храпового колеса. Да, но это я отвлекся. Так вот, значит, прямой ход мы сделали, потом она проскакивает какое-то количество зубчиков обратно и стирает их, и стирает вот эти вот кромки. И сама тоже, кстати, стирается. Вот видите, как она истерлась? Именно по задней своей поверхности, которая она скользит при холостом ходе, так сказать. Так вот, что я об этом думаю? Я думаю, что вот эти вот острые вершинки нужно притупить. Я здесь сниму фаски, но не очень большие. Видите, я уже снял это со станка. Я не хочу здесь проходить какой-либо фрезой и прямо фрезой сильно скруглять или как-то вот сшибать эти уголки, эти кромки. Я это сделаю просто напильником, без фанатизма. Вот, потому что, значит, чем больше мы скруглим вершинку этого зуба, тем будет мягче работать на обратном ходе вот эта собачка. Но зато у этой собачки будет меньшая площадь контакта при рабочем ходе, меньшая площадь контакта ее зуба с поверхностью зуба храпового колеса, что тоже плохо. Так что здесь нужен какой-то компромисс. Вот. И поэтому я просто напильничком немножечко сниму здесь фаски. Ну, со всех зубьев. Вот. Взял старый храповик, зажал за лимб, выставился по индикатору. Там внутри есть такая проезженная канавка, на ней индикатор прыгает, а в остальном нормуль. То есть отцентрировал деталь по внутреннему диаметру. И теперь на отцентрированные детали я удалю само храповое колесо отсюда. Просто его срежу. Для того, чтобы потом на это место напрессовать новое. А зубчики-то на старом храповом колесе оказались закаленными. Тут я и думаю, что это они потрескались. Точу их эльбором. Эльбор нам поможет. Твердость-то я мерил ближе к ступице, ближе к центральному отверстию. Похоже, что завод, который ремонтировал раньше этот станок, был довольно неплохо технологически оснащен. Видимо, они сделали ТВЧ-закалку только зубчиков. Молодцы, в общем. То, что один человек выточил, другой завсегда сможет испортить. Вот, полностью убрал старое храповое колесо. Видите, здесь даже по структуре металла видно, что я добрался до сырого металла. То есть сама вот эта ступица вместе с лимбом, она уже была не закалена. Теперь сделаю новый венец. Просверлю вот эту деталь, расточу до такого диаметра, чтобы он все еще сюда не налезал. Ну и потом уже буду закаливать и окончательно доводить внутренний диаметр, чтобы напрессовать одно на другое. А может на локтайте посадить. Подумаю еще. В общем, надо сейчас вот эту детальку в черне подготовить к закалке. Сверление – одна из самых производительных операций в металлообработке. Видите, стружка выходит без цветов побежалости, так что там все нормально, даже без СОЖ. Получился вот такой венец. Он не налезает, пока на ступицу. Это сделано специально. После закалки я уже расточу его в чистовую эльборчиком. Ну а вот эта вот бабышка, оставшаяся от заготовки, она еще пойдет в дело.
Ну и теперь буду точить заготовку для новой собачки из ШХ-15. Вот, друзья, получилась такая заготовка для собачки. Она по всем диаметрам на миллиметр, а кое-где даже и на 2 больше, чем нужно. Я это потом все уберу. Это запас на случай поводок. Не знаю, как поведет себя эта заготовка и эта сталь. Так что пускай лучше будет небольшой запасец. Калить я собираюсь только вот эту бабышку большого диаметра. Она должна быть твердая. Вот. А ножку я калить не собираюсь. По крайней мере, вот в этой средней части мне ее закаливать точно не нужно, потому что здесь я буду сверлить отверстие под направляющий штифт. Ну и вот здесь вот макушечку тоже калить нельзя, потому что сюда я буду приделывать ручку, рукояточку. Еще пока подумаю как. Но в общем здесь тоже сталь должна быть более-менее сырая, чтобы здесь можно было сверлиться, нарезать резьбу и всякое такое. Давайте еще, друзья, пока сталь сырая, сделаем на собачке зуб. Зуб собачки. А то потом это будет намного сложнее сделать. Сделал вот такой зуб. Здесь скос под 45 градусов. Видите, здесь получилась какая-то странная форма заднего этого зуба. Вот что я хотел добиться. Вот смотрите, как сделан оригинальный зуб. Он здесь просто скошен под 45 градусов. И вот этот вот скос доходит до грани цилиндра. И получается, что вот здесь вот длина цилиндрика меньше, чем спереди. А это не очень хорошо. Это же основная опорная поверхность вот этого цилиндра. Когда он ходит в свои детали, его охватывающие, он опирается именно вот этим местом. Хорошо бы, чтобы это место было подлиннее и площадь контакта с охватывающей деталью была бы побольше. И вот эта мысля мне пришла только опосля. Поэтому я смог этого добиться только до некоторой степени. Вот если бы я продолжил этот 45-градусный скос сюда дальше, то здесь бы вот еще я отхватил часть площади цилиндра. И осознал я это только в процессе изготовления этого зуба, поэтому вот эта площадочка, профрезерованная с задней стороны зуба, она оказалась ниже, чем площадочка перед зубом. А можно сделать так, чтобы эта площадочка была одинаковой высоты. Итак, друзья, первая веселая картинка, которая позволит нам определить самую отличную температуру закалки для стали ШХ-15. Вот здесь снизу у меня обозначена температура от 800 до 880 градусов через 20 градусов. Каждая вот эта рисочка отличается от предыдущей на 20 градусов. Черная линия обозначает твердость, которую мы получим, разогрев сталь вот до такой вот температуры, как у нас внизу написано, и потом одинаковым образом быстро ее охладив. Видно, что твердость не очень-то сильно зависит от температуры. То есть, если мы нагреем ШХ-15 до 800 градусов, и если мы нагреем до 880, то получим, ну, там, плюс-минус одинаковую твердость в пределах 10% она будет отличаться. Это несущественно. Но другие механические характеристики закаленного образца довольно сильно зависят от температуры закалки. Давайте с ними вкратце разберемся. Вот у нас есть синяя кривая, похожая на ручку от зонтика. И это предел выносливости. Что это такое? Вот я беру маркер и начинаю его изгибать. С ним ничего не происходит, потому что он отлично сопротивляется вот этой вот циклической нагрузке. И я могу делать так бесконечно долго. Сколько угодно раз сделаю, и с ним ничего не случится, потому что я не превысил его предел выносливости. И если я начну его сгибать несколько сильнее, а потом еще чуть-чуть сильнее, ну, понятно, что если я совсем сильно нажму, он хрустнет сразу, но это не то, это нас не интересует, да? Но настанет какой-то момент, когда я вот все еще не очень-то сильно его изгибаю, когда он, например, через 100 таких изгибаний возьмет и разрушится здесь. Вот это уже означает, что я не могу его сколь угодно долго так вот переминать, и значит я превысил его предел выносливости. Короче, это такая характеристика, которая говорит нам о том, как металл сопротивляется периодической, скорее всего, знакопеременной нагрузки. Чем эта величина больше, тем лучше. Ну, потому что сложнее будет с помощью вот такой вот циклической нагрузки сломать наш образец, нашу деталь.
И мы видим, что максимум этой кривой приходится на температуру 840 градусов. Также мы видим, что максимум красной кривой тоже приходится на 840 градусов. Что же это такое? Какая-то там ударная работа. Это характеристика, которая характеризует, насколько материал, закаленный в данном случае, способен поглощать быстрый такой всплеск энергии, удар, который в него пришелся, вот насколько он может его внутри себя рассеять и не разрушиться. Опять же, чем выше эта величина, тем лучше. Ну, потому что мало ли кто-то вдарит по нашей детали. Да, лучше, чтобы она держала удар, как говорится. В общем, для стали ШХ-15 мы видим, что обе эти интересные механические характеристики имеют максимум, если мы будем ее нагревать при закалке до 840 градусов. А вот, пожалуйста, в другом источнике читаем, что сопротивление усталости имеет наивысшее значение при закалке с 820 до 840. Так что вот эту вот точечку ради компромисса я сдвину на температуру 830. Вот она, магическая температура. Так уж вышло, что температура закалки 830 градусов вполне подходит и для стали 40Х. Поэтому обе детальки поедут в печку одновременно, будут там прогреваться совместно. Калить я ее буду, вот эту вот 40Х деталь, на воду, потому что получить достаточно высокую твердость 40Х на масло — это довольно проблематичное занятие. Так что вот это вот у меня пойдет в воду, а вот это вот пойдет в масло. Вот моя печурка. Загружаем детальки. Так. Хорошо бы, чтобы ничего никуда не укатилось. Потому что у меня печурка с открытыми электротенами. Лучше их не замыкать всякими железками. Греть буду до температуры 830 градусов. Нагрев пошел. Секретный ингредиент для лучшей закалки. Чистейшая отработка. Красота. Так, друзья, детали там отлежались, начинаем их вынимать. У соседей играет всякая рок-музыка. Может быть, YouTube меня забанит, а может, не забанит. Выключаю печку, выключаю тены, чтобы это было безопасно. И первый у нас пойдет вот эта вот деталька. Из стали 40Х. Готово. А второй у нас пойдет вот эта вот деталька. Давай, давай, деталька, не спали меня. Видите, что я полностью ее не погружаю, потому что я не хочу, чтобы у меня закалилась ножка. Нигде не отзывай. Зачистил собачки бачок. Уколи меня в бачок. И сейчас мы с вами узнаем твердость.
Ыть. Ыть. 56 единиц. Ну, друзья, 60 достичь не удалось. Видимо, потому что вот такая вот была ленивая закалка на масло. Если бы в воду, то тогда, конечно, оно бы 60 перешагнуло. Ну ладно, пусть будет так. 4 единицы по сравнению с оригиналом — это небольшая проблемка. Дальше посмотрим, что случилось с деталью из 40Х. Видите, я ей тоже пошлифовал бачки. Колоть будем в шлифованный бачок. Да, но надо сказать, что деталь нигде это не треснула. Это уже приятно. Твердость сейчас узнаем. — 43 единицы. Ну, нормально. Вот так она на воду и калится. 2 часа при 200 градусах. Итак, друзья, провел я низкий отпуск. Детальки полежали у меня около 3 часов при температуре 200 градусов. И теперь я снова измеряю их твердость. Вот эту детальку я уже шлифанул и измерил ее твердость. И получилось 46 единиц. По-моему, она немножко прибавила в твердости. Да, удивительно, казалось бы, потому что вроде как мы отпускали, а она чуть-чуть прибавила в твердости. Так, давайте теперь померяем заготовочку из стали ШХ-15. Что случилось с ней за прошедшее время? Так, 58 единиц. То есть по сравнению с тем, что мы измеряли до отпуска, она прибавила пару единиц твердости. Вот такие, брат, дела. Вроде отпускали, а твердость только чуть-чуть выросла. Вот так бывает. Так, друзья, ну вот я расточил этот венец. Работу на токарке я не показываю, потому что я же не токарь. Вот, и смотреть там совершенно не на что. Я ничего этого не умею. Просто зажимаю в станок и растачиваю. Вот примерно так это происходит. Смотрите, я здесь сделал выборку вот с этой стороны. Видно, что венец, он как бы выпирает над поверхностью вот этого фланчика. Это потому что мне нужно, ну, я их буду соединять вот так вот, этой выточкой, вот в эту сторону. Видите, здесь на ступице есть места, через которые проходит конический штифт. И мне нельзя наползать на эти места. Нельзя наползать. А если бы я не сделал этой выточки, я бы наполз. Вот, то есть это выточка для того, чтобы уметь запихивать сюда штифт. Ну а посадка здесь выполнена какая? Посадка здесь выполнена вот такая. Какая? Главное, какая? Вот такая. Какая? Вот такая, что если постараться, то под небольшим усилием от пресса, ну если без перекоса, конечно, эта ступица туда зайдет. И посадку я делал вот какую. Давайте посмотрим на мою любимую программку ChipTip. Что мы тут с вами выбрали? Вот, я выбрал так называемую глухую посадку. Также я выбрал систему вала, потому что у меня вот эта вот ступица. Ступица, иди сюда, нет, ступицу уже не вынуть. Ступица представляет из себя вал. Вот это вот размер моей ступицы 43,8. Вот, пощелкав различные названия посадок, я выбрал для себя вот эту. Смотрите, что тут пишут про эту глухую посадку. Что она обеспечивает точное позиционирование вал-отверстия, что меня весьма радует. И может применяться при центрировании деталей в неподвижных соединениях. У меня как раз и будет неподвижное соединение. Воспринимающих вибрации и удары. О, как раз мой случай. Надежность соединения гарантируется дополнительными креплениями деталей с помощью винтов, штифтов, шпонок и т.п. У меня не будет ни винтов, ни шпонок. Вместо этого у меня будет Loctite
локтайтик, соединю их на локтайте. Почему я выбрал такую сравнительно легкую посадку? Ну, для того, чтобы не треснуло вот это вот кольцо, когда я буду запрессовывать одну деталь в другую. И для того, чтобы по возможности не обжало вот эту вот ступицу, чтобы потом не пришлось растачивать еще и отверстие подвал. Вот из таких вот соображений. Так что мазюкаю локтайтом и запрессовываю. Полный цимес. Ну и сейчас я точну в размер собачку. Ее ни чуточки не повело. Как была соосная, так и осталась. Так что точим. Вот так оно работает в одну сторону. В другую. Нигде ничего не заедает. Ножка сделана посвободнее в корпусе. Она даже подсокивает. Но для того, чтобы вот всякие эти несоосности изготовления парировать. А вот этот вот цилиндр большого диаметра, он входит в соответствующий расточенный цилиндр большого диаметра. Вот в этой детали, ну, практически беззазорно. То есть он уже тут не цокает, тут на ощупь люфта не видно никакого. Но это и есть основная, так сказать, базирующая и скользящая поверхность этой собачки. Вот этот вот большой цилиндр. Ножка, она так, для виду. Это просто такой как бы управляющий штифт, с помощью которого можно за рукоятку тянуть и оттягивать вот эту вот основную часть, этот основной цилиндрик. А теперь пошлифуем зубик. И площадочку перед ним. А вот и шлифованный зубик. И теперь заднюю поверхность зуба. Вот, друзья, получился такой новый зуб. Зубчик. И вот так вот он спрягается с храповым колесом. Должно работать, по идее. Узел вертикальной подачи на этом станке более-менее ничего, поэтому я там не буду делать капитального его ремонта. Просто почистил ржавчину с тамошней собачки и перезаточил ее, потому что у нее вот это нож, сам зуб, он был уже сильно изношен. Но в таком варианте она еще поработает и послужит мне долго-долго. Теперь, друзья, посмотрим, как работает приблизительно собранный храповик. Храповое колесо еще не надвинуто на свое место, оно здесь довольно плотненько идет. Пока не буду собирать, потому что еще нужно будет винтом позаниматься. Но приблизительно вот оно вот так и будет стоять. Итак, здесь уже стоит собачка, она подпружинена. Давайте посмотрим, как же это работает. Вот оно зацепляется, вот оно проворачивает. Зацепляется, проворачивает. Видите, что на холостом ходе, когда собачка просто скользит по храповому колесу, мы почти не слышим никакого стрекота. Почти не слышим никакого шума. Вот. На других станках я слышал, как это работает. Это очень громко. Итак, друзья, для того, чтобы зуб хорошо зацеплялся за храповое колесо, вот оно, вот этот вот зуб должен вставать, ну, всегда быть во включенном состоянии параллельным вот этим прорезям в храповом колесе.
Или что то же самое параллельно оси вращения винта. Или что то же самое перпендикулярно вот этой вот плоскости, поскольку все делалось из нее в конечном счете. Так что можно представлять угольничек, смотреть, как он тут, совпадает ли этот зуб с перпендикуляром или нет. И, в общем, сделал я вот такой вот штифт рацушной конструкции. Вот он здесь может перемещаться, потом его можно вот так вот поворачивать в выключенное состояние. И вот так вот он поворачивается в другое включенное состояние, самоход в другую сторону. Давайте посмотрим, как он там сделан. В оригинале здесь просто был забит цилиндрический штифт. Но он был не очень цилиндрический, он был весь кривой и гнутый. Я сделал по-другому. У меня теперь вот так вот. Ну, и мне так пришлось сделать, потому что вот этот паз, в котором ходит штифт, он даже после моих всех исправлений все равно какой-то кривоватый, кособокий и очень широкий. Если сверлить вот в этой вот детали отверстия во всю ширину вот этого паза, то тут от толщины вот этой ножки уже ничего не останется. Поэтому я здесь просверлился меньшим диаметром, сделал вот такой вот штифт. Он однобокий, работает только с одной стороны. Видите, у него сточены грани. Причем они сточены по-разному. Ну, потому что здесь все кривое и разное. Вот. Но если сточить так, как сделал я, то он работает хорошо в обе стороны. И вправо, и влево. Вставляется вот он сюда. И с этой стороны притягивается шестигранным болтиком. Вот. Такая вот рационализаторская конструкция. Старая рукояточка совсем себя изжила. Поэтому я сделал новую латунную. Крепится установочным винтом в лунку. Собрал без смазки, оно и без смазки работает. Но со смазкой, конечно, будет работать лучше. Вот так вот оно выключается. Вот так вот оно включается в другую сторону. Ну, в общем, мы с вами, друзья, неплохо потрудились, на мой взгляд. Новое храповое колесо, новая собачка. Все закалено, все более-менее друг к другу подогнано. Я думаю, что должно работать хорошо и, главное, долго. Изнашиваться будет очень медленно. Спасибо за просмотр. До новых встреч на канале. Пока-пока.